Короткометражный фильм Бокс Начало. Мама, а что такое Бокс? Сынок, это такой вид спорта, там где люди дерутся, но перчатка, чтобы себя не поранить, но все равно, все равно себя ранят, сы разбивают. А, так это опасный вид спорта, да? Да, дуже опасный вид спорта. Ты так, все, сынок, я пошла папе двери открывать. Хорошо, мам. Жена, я пришел. Да все, открываю, жди. Все, заход, заходи. <плёк> все, закрывай дверь. <давай>. Ой, выбор что? <плёк> ну все, мать, я пойду к сыну рассказывать ему, как не прошел день. Бля, что ты мне пихаешь? Да иди нахер. Сынок, привет. Опа, привет. Как сегодня? Победил в боксе? Да, победил. Я тоже хочу боксером стать. Для этого надо много тренироваться. Эээ, это херня. Так как ты думаешь, почему я боксер стал и почему у меня такие руки огромные? Потому что ты тренировался недолго. Недолго? Я, я три года тренировался, чтобы пойти на этот бокс. Не ори на сына! Ого, мужик. Я тоже буду заниматься спортом. Ну хорошо, ну хорошо. 58, 59 и 60. Все, молодец. Но... На, на этом хватит. М уже ты тр третий год тренируешься. Молодец. Мне уже 13 лет, пап. И ты меня не поздравил. А как тебя поздравить? Купи мне нож, Стандов 2. Давочка, пауза. Про... Цього чоловіка який трену тренується оце ви тільки що бачили в кадрі. Його звуть Максим. А його будучого противника звуть Тимофій. Максим! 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 Ну от бачиш за мене всі болівані. Ну то ніхто. Ха-ха-ха-ха! Ай я... Я... Хья-ху! Получай, блядь! Хья-ху! ху Оп-оп! Я... А! А, получай, тварь! Получай, получай! Ногами бить нельзя! Да похер уже! Получай! Ты чё, <говор> Максим! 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 Итак, первый раунд выиграл Максим. Ну, а еще будет далее, мы не знаем. Раунд 2. Ну все, теперь я тебя разу точно выиграю. Максим!

Трайбу подайте руку публіка. Публіка, болі... Фух! Знову виграв Максим! А ще... Але у нас до п'яти раундів. Що буде далі, ми, ми не знаємо. Раунд 3. Ти мене же і до синього колія. Ну все, ты механа. А, получай! Вот. Ага, думаешь, откроешься так? Бой дуже напряженный. Три вот Раунд четыре. Ну что, падло, узнал мою мощь. Ага, а вас не назову. Я! А-а-а! А-а-а! 4-1! Бій дуже напряжений. Залишається останній раунд, і ми побачимо, хто же виграє. Ну, що, це п'ятий раунд, я тебе зараз поб'ю на кусочки. Я все одно виграю. Чого? А того по два. Я моя. Ага! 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 один? Тут Ага! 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 Максим убил. Пистолетом. Приезжайте Хорошо, скоро будем Не Максим Алексеевич, покладите оружие немедленно, иначе мы начнем! Охрень вам! Я вам не сдамся! Мы будем вести огонь! О, падало! У меня есть щит Все, вылечись! Сейчас я его машину подорву. Лови бабру, тварь! Лови бабру! <звы> Получай, скотина! <звы> Ой, как же больно! <тил> ну, тварь, сама она просилась. Ты посмотри, сколько поли... я Тебе за это грозит минимум 20 лет фигмей. сейчас тебя лучше как из уберут. Вылечим то Сначала и посадим в тюрьму. Охрен ты угадал. Ах ты, блядь, ложись! Ох, ох. ты посмотри, какой живучий. Мы посадим теперь на 22 года. Спустя 20 лет. О, то слово, старичок. Уже на старенький, я скоро, наверное, помру. Согласен с тобой. Ну. Так, а вот там черти принесли, пойди глянь. Хорошо, я сейчас пойду гляну. Кто это. Это я, мам. Я придумал, он в тюрьме сидит. Подожди, я открою. Сынок. Да это я, мам почему ты здесь такой издряпанный? Отец, иди сюда, посмотри, кто пришел. И кто же это такой? Сынок, это ты? Да. Заходи к нам. Все, спасибо. Жена, моя жизнь абсолютно бессмысленна. Может мне умереть? Ой, опять ты насмотрелся своих сказок. Фильмов, точнее. Никак... У тебя хорошая жизнь, ничего не придумай. Я пойду сейчас тебе приготовлю... Ага, давай. Так, все, приготовим обед. Максим, иди кушать! Боже, неужели он застрелился? Максим! Максим! Боже, дай-ка я его проверю. Может он... Может он спит? Я надеюсь, что он спит. Максим! Неужели он это сделал? Максим, кому не Что же тебе не нравилось в этой жизни? Бедненький мой. Сейчас вызову полицию и скоро. Может его удастся спасти. Но я не уверена. Вів, вів, вів. Отак от і закінчив жить юного боксера. Він от сидів 20 років в тюрмі після того як я кубив три чоловіка. І його батьки померли, коли він ще був дуже молодим. Йому було 40 років. А... Цей боксер прожив недовго. Сор... 51 рік. Минт покончил с собой 50-ю Рик. Убил себя с пистолета. Вот так вот и прошла жизнь боксера. Ну и а что ж, друзья, с вами был, я, как всегда, я, Богдан был Лайк. Было приятно мне заниматься для вас видео. Кстати, я трошечки прохворел. С вами был, я, как всегда, я, Богдан Лайк. И всем пока-пока!